notion très psychanalytique. Я осведомлен относительно того, что понятие привязанности это термин не психоаналитический, не совсем психоаналитический. Parce que l'attachement se renvoie au registre interpersonnel. Потому что эта привязанность отсылает нас к регистру межличностному, Et pas tellement au registre intrapsychique. но не к регистру интерпсихическому. Mais je crois que c'est très important quand même Но между тем, я думаю, что все равно это понятие важное. que les psychanalystes s'intéressent à l'attachement. И важно, чтобы психоаналитики интересовались привязанностью. Parce qu'on a beaucoup de choses à dire là-dessus. Потому что есть, мы можем очень много сказать по этому поводу. Voilà, en tout cas, on pensait pendant longtemps В любом случае, очень долго мы думали, que l'attachement était quelque chose de très stable toute la vie. Что такая привязанность это нечто очень стабильное, что сохраняется на протяжении всей жизни. Que les bébés sécures seraient sécures toute leur vie. Что ребенок в безопасности на протяжении всей жизни. Et que les bébés insécures seraient insécures toute leur vie. Que les bébés insécures. И что, или всегда пребывает или всегда находится в ощущении небезопасности на протяжении всей своей жизни. Peu de temps après la découverte de Bowlby, И спустя некоторое время после открытия Джона Боулби, il y a eu un article assez sinistre такой был левацкая статья, qui a été écrit en Allemagne par monsieur et madame Grossman, которая в Германии была написана мадам Гроссман, et qui s'intitule Monsieur et madame месье парой Гроссман. Et cet article qui s'appelait Это статья, которая называлась L'attachement «Привязанность du berceau jusqu'au tombeau». От колыбели до могилы. C'était pas tellement gai. Не очень, да, радостно. Et on sait aujourd'hui que les choses sont plus compliquées que ça. Конечно, сегодня мы знаем, что все гораздо сложнее. Et qu'il y a des périodes de la vie И что есть период жизни, où l'attachement peut justement se modifier. когда такая привязанность может меняться. Et en particulier à l'adolescence. В частности, в подростковом возрасте. Et aussi au moment de la parentalité. И, например, в моменты родительства. Les adolescents remettent en chantier leur schéma d'attachement. То есть подростки перерабатывают, перестраивают свои привязанности. Et un enfant insécure, И ребенок, который не чувствует безопасности, peut devenir un adulte sécure, может стать взрослым, у которого есть это чувство внутренней безопасности, si l'adolescence lui permet de transformer. Если подростковый возраст позволит ему это чувство небезопасности модифицировать. C'est-à-dire de tranquilliser То есть успокоить ces représentations d'attachement. Успокоить его представление о привязанности. L'adolescent ne peut pas changer ce qui s'est passé pour lui quand il était bébé. То есть подросток не может изменить те вещи, которые произошли с ним, когда он был младенцем. Mais il peut changer le regard qu'il porte. Но свой взгляд, который у него есть на эти события, его он может менять. Un peu comme dans l'histoire que j'ai racontée au tout début ce matin. Как в той самой истории, которую я рассказал сегодня в самом начале утром. Et le bébé qui doit se différencier. И ребенок, который должен начать отличаться, дифференцироваться. Qui doit se différencier sans s'arracher à l'autre. Младенец, который должен начинать отличаться без того, чтобы быть вырванным из другого, pour trouver la juste distance de sécurité, чтобы найти эту правильную дистанцию и собственную безопасность. Ce travail va être à refaire à l'adolescence. Так, эта работа должна будет проделываться вновь во время его подросткового возраста. Et les adolescents vont hésiter beaucoup.
И на этом очень настаивают подростки. Entre le désir d'indépendance То есть они колеблются между желанием полной независимости et le besoin de dépendance. и со своей нуждой эту зависимость испытывать. C'est une façon de retravailler l'attachement. И это и есть один из способов новой проработки привязанности. Et d'ailleurs en français, И по-французски. je ne sais pas si ça va être facile à traduire ça. Не знаю, получится ли это так перевести. Et quand les adolescents s'en vont d'un lieu ou de quelque part, И когда подросток куда-то идет, au lieu de dire on part, вместо того, чтобы говорить, что он ушел, ils disent on s'arrache. говорят, он оторвался. Comme s'ils devaient justement repenser. То есть вот это то, о чем я говорю, как нужно заново мыслить. La question de pouvoir se détacher. Этот вопрос возможности собственного отделения Sans s'arracher. без того, чтобы оторваться. Donc retravailler l'attachement. То есть прорабатывать привязанность.